Закладываем в живот немножко и в жабры. Один такой момент, самое главное, это капнуть немножко на рыбу подсолнечного масла и растереть, для того, чтобы корка была золотистой. Один из самых главных моментов коптильной рыбы — это взять подсолнечное масло и немножко капнуть на рыбку и растереть. Тем самым мы придадим золотистый цвет рыбе при копчении. Положили окуней в коптильню и идем разжигать огонь. Разожгли костер и на хорошем огне около часа коптим. Вот наши окуши готовы. Час делов, хорошего огня и прекрасный ужин вам готов.